Мы с мамой думали и сделали камин. Я взяла пенопласт, так что думаю, сегодня я как-то ее доделаю. И к завтрашнему дню будет готов наш камин. Это все мне понадобится для того, чтобы сделать камин своими руками. Это у нас жидкие гвозди, клей, это акриловая краска белая, кисти, вот такая вот, обязательно нож, метр и на всякий случай еще такой вот скотч. Посмотрим, понадобится он нам или нет. И 4 метр на метр пенопласта. Вот что у нас получилось. Греешь отвертку и делаешь и рисуешь кирпич. Вот так вот, да? Да. Угу. Надо поставить книжку, чтобы она высохла. Вот и все.